Попросить
Да, что-то. Да я говорил. Да. Скорость звука 140 км в секунду. С огненным пламенем, видишь, ждем. Смотри, с огнем. Вероника. Потеряли Нику, что ли? Давай с родителями. Садя. Мы потеряли. Там столько народу, домой вообще валит, вообще просто-напросто. А вы видите, вот синенький, вот эти вот синенькие головники у него. У него сзади шланг типа подключен, за счет давления его поднимает вверх. Хороший жать не слышно же, салют. Салютом слышно? Они ржут вместе. Все у них хихоньки да хахоньки один на уме. Нет, хахоньки и хихоньки. Есть такое. Сейчас, подожди, все. Потом видно. Китайцам продавать надо было, деньги не получили. Смотрите, на фоне луны, да. Кто мешает, что? Это сейчас домой будет, да? Да. Где дым? Ладно, Нет, там где вино. А, нет, там где вино. Да. Подальше.
Правильно помню. Я говорю, что Маша отправила. Ты ссылку отправь потом на сайт. Контент на добивчица. Потому что уже рубина красная. Миллионы. Стабильный заработок. Надо тебе вчера. Ну, ралли август уже осень. Что это такое? Вот такое. Такое, да. Такое маленькое. Что, как выбираться будем? Так еще будет. Идем или что?